Егор, меня слышно? Добрый вечер. Да, да, да. Добрый привет, вечер. Да. Расскажи, какая ситуация с вашим офисом? Кто-то пострадал? Кто приходил? Чего хотели? Нет, слава богу, никто не пострадал. Где-то часа в 4 вечера в офис, который находится на проспекте Ильича-3, зашли четверо людей, боевиков в балаклавах с автоматами Калашникова, направили на охранника оружие, попросили, ну, попросили, сказали о том, чтобы он отвел удар. Но поскольку этот офис у нас был, ну, скажем так, даже где-то секретный, то есть ну, мало человек о нем знали, а не сказал, где, им, где офис, значит, они нашли завхоза, завхоз, завхоз, к сожалению, знала, на четвертый этаж их отвела, они выбили двери, к счастью, там никого не оказалось. И они погромили всю технику. У нас там были желтокраски с желто краски, желто-блокитные кольоры, а вот. и они все разгромили. Скажи, а это тот офис, который на улице Артема находится? Нет, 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 это, это еще новей офис, это тот, который находится на проспекте Лича. А как милиция приняла заявление и какие действия? Ты, ты знаешь, но все люди, которые вызывали в милицию, э, сказали о том, что милиция, выслушав, э, даже не дослушав до конца, положила трубку, э, мы быстро приняли решение о том, что в милицию после этого даже не стоит обращаться, поскольку если они, скажем так, самоустранились из этого процесса, понятно будет, как они его будут, э, понятно, как они его дальше будут вести. Чтобы... Спасибо, Егор, за информацию. Оставайся с нами на связи. В будущем будем звонить тебе и наших зрителей о том, что происходит с тобой и с вашей партийной организацией в Донецке. Это был Егор Фирсов, председатель Донецкой областной организации политической партии Украинский демократический альянс за реформы. Виталия Кличко.